So, welcome to devotees. What we discussing yesterday? Добро пожаловать, дорогие преданные. Спасибо за то, что вы с нами вместе. Yesterday we were talking about Rudraksha and Tulasi, and Mhm. also talking how Lord Ramachandra left this world, left Mhm. this. Yes. So yes, today, uh, like we discussing about our uh, daily routine. Day routine. Okay. Mhm. Сегодня мы поговорим про наши ежедневные дела, про наши ежедневные заботы. Shastra is telling that is a very good sloka. В Шастре говорится, это есть очень хороший стих, очень хорошая шлока. Kochailinam dantamalopadharinim bahuvasinam nishthurbhashanam cha सूर्योदये चास्तमिते शयानं विमुञ्चरीषीर्यदि चक्रपाणि. So Veda is telling, Uchai Linam, we should try to use always like clean clothes. В Ведах говорится, вот сейчас была зачитана шлока на санскрите, что мы должны стараться всегда использовать чистую одежду, всегда одевать чистую одежду. Our clothes should be always clean. Наша одежда должна быть всегда чистой. Ну вот как бы понятие чистоты, сейчас я позволю себе немножко вставить несколько слов, это не обозначает, что она должна быть, например, чистая, что нигде не запятнанная, да, то есть нигде мы что-то там не обкапали или где-то не вымазались. Нет, чистая это значит, что она должна быть постиранной. Если мы в этой одежде принимали уже еду, она уже не чистая. То есть если мы приняли, например, просад, мы уже не можем в этой одежде служить. Поэтому чистота имеет высокие стандарты. Yes. That sloka is a very great sloka. Lakshmi is telling, Uchailinam dantamalopadharinim bahubasinam nishthurabhashanam cha Shuryodaya chastamiti sayanam vimunchari shir yadi chakrapani. If some people have not this quality, even like Vishnu also not follow this, so I will left him also. Lakshmi is telling. И вот Лакшми сказала в этой шлоке, этой фразы, она сказала, что если люди не придерживаются этого, если они не следят за чистотой, то я покидаю их, и то же самое мой господин Вишну тоже покидает их. То есть чистота – это признак божественности. I told to you also before, Lakshmi is not only one Lakshmi. We have Я a many говорила, kinds of Lakshmi. Я говорил вам раньше, вы помните, что Лакшми – это не только благосостояние, как мы привыкли понимать, и иногда слово «деньги» да, заменяем словом Лакшми. Так вот, Лакшми – это не только энергия богатства. Лакшми – это тоже и чистота. То есть энергия, Лакшми имеет много энергии. Помните, мы 8 энергий, когда читаем мантры, упоминаем на нашей ягье. Lakshmi, money also is Lakshmi, but money is not everything. Да, да, деньги тоже Лакшми, но деньги это не есть все, говорит Гуру Махарадж. Деньги это не все. According Shastra, we have a many Lakshmis. Lakshmi is our money. Our children's also is our Lakshmi. И вот If we have согласно, a happy family, it also is our Lakshmi. согласно шастрам, деньги это наша Лакшми, наши дети это наша Лакшми, это тоже энергия Лакшми, и наша счастливая семья это тоже энергия Лакшми.
То есть благополучие в семье, хорошие взаимоотношения — это тоже энергия Лакшми. If our neighbor also is good person, this also is a Lakshmi. Да. И даже если наши соседи вокруг нас хорошие люди, это тоже проявление Лакшми энергии. Гуру Махарадж улыбнулся на этом Lakshmi is not месте, потому что uh, про соседей not много всяких анекдотов. actually some our neighbor also create some problem for us. Sometimes Yes. Потому что, говорит, иногда случается так, что все-таки наши соседи создают нам некоторые заботы, некоторые проблемы. Ну, случается везде, не только в Индии, в Украине, в России, повсеместно. То есть такая шутка, да, про соседа. problem can comes to us from many way. Конечно, проблемы могут прийти к нам многими путями. If Lakshmi is happy to you, so no one problem will not come from anywhere. И вот если Лакшми Anywhere. довольна вами, то никакая проблема, никаким путем вас не достигнет, не придет к вам. So we should to try to follow some rules, then Lakshmi will stay our house. Вот мы должны следовать некоторым правилам, соблюдать эти правила, и тогда Лакшми придет в наш дом, придет в нашу семью. Lakshmi and Alakshmi. Alakshmi is against to Lakshmi. Есть две энергии противоположные — Лакшми и Алакшми. Ну, вы знаете, с приставкой А это всегда противоположные, да, то есть Лакшми, Алакшми. Alakshmi is negative energy, Lakshmi is positive energy. Потому что Алакшми — это негативная энергия, а Лакшми — позитивная. So Lakshmi is telling, Kuchai linam danta malopadharanam. We should use clean clothes. И вот Лакшми It is сказала, first. мы должны всегда пользоваться чистой одеждой. Это первое. Some people used to they have some clothes like a broke from here, from there. They told that is a fashion. Lakshmi doesn't like this. И вот вы знаете, что сейчас вот Гуру Махарадж говорит, некоторые люди используют одежду, вот, например, здесь порваная, там как-то какая-то там дырка. Это такой фэшн, это такая мода, но на самом-то деле это абсолютно отталкивает Лакшми. То есть это уже энергия Лакшми от такого человека уйдет, если вам нравится такое рванье, и вы придерживаетесь такой моды. And second, dant. Our teeth also should be always clean. Our teeth, Teeth. Our наши teeth always should be clean. И вот наши зубы тоже должны быть чистыми. То есть те правила гигиены, которые нам привили наши родители, оказывается, они благословили нас на хорошую энергию Лакшми. Third, malopadharanam. Malopadharanam means we should not use like some people used to intoxication. Мгм. И вот первое — одежда, второе — чистые зубы, третье — это жить без любых интоксикаций. Bahubasinam nishthurabhashanam cha. Bahubasinam means like we should not eat more. If some people eat so much, overeating, Lakshmi doesn't like that people. Yes, Lakshmi beautiful. Кто ест сверх нормы, кто ненасытен в употреблении еды, тех людей Лакшми тоже не уважает. То есть употребление пищи сверх нормы, это тоже не нравится Лакшми. And according to the Shastras, how much food human should need to like eat. И вот согласно шастрам, сколько еды должен употреблять человек? Anushtore grasa monere grahia. Only 8 bite. Only, Small 8 bite. только один кусочек, как укусить.
Small bite and enough? A small bite they should eat, but only 8 bite, not 10. 8? Or Ага. only 8 bite. Только 8 раз откусить, но уже не 10, говорит. Так It's сказано. like short food. Very Это обозначает, что совсем такой вот, как сказать, маленький прием пищи, да, на 8 кусочков, на 8 раз откусить. if people used to overeating, Lakshmi doesn't like this. И вот если люди злоупотребляют едой, то есть делают какое-то для себя такое удовольствие, да, употребляя пищу, Лакшми это не нравится. And Shastra is telling that one time that eating, that is like demigods who eats one time take prasad. There is a like a demigod. И вот в Шастре говорится, что те люди, которые употребляют пищу только один раз, они приравниваются к полубогам. То есть один только раз в день употреблять прасад. Who used to take prasad like 2 times, this is a human. Кто уже употребляет прасад, кто уже употребляет священную пищу 2 раза, 2 приема пищи, тот человеческого уровня. Who used to 3 times, that people is demon. А кто ест 3 раза, те люди уже приравниваются к демонам. Yes. And even you eat sattvic food, like a good food, sattva Даже food. Sattva food also we should eat some less, not so much. Даже если вы употребляете сатвичную пищу, то это правило относится к ней тоже. То есть даже сатвичную пищу необходимо употреблять согласно вот этим правилам, да, то есть 1 раз или 2 раза в день, и не переедая всего этого. Shastra is telling that people used to overeating, they live very short life. Overeating И вот always. говорится в Шастрах, что тот, кто ест сверх меры, кто чрезмерно много употребляет пищи, тот не живет длинную жизнь. Это сказано в Шастрах. If you want to live long life, you should try to eat some less food. И если вы хотите прожить длинную жизнь, вы должны сокращать вот эти порции, этот объем пищи. Yes, and bahuvasinam means overeating. Nishtur bhashanam cha. When people like talking very rudely. И если люди разговаривают очень жестко, это тоже не нравится Лакшми. People should used to talking very politely. Yes, please come. Yes, please come. That is very bad. Есть. Получается, что люди должны употреблять красивые слова, да, то есть они друг с другом должны общаться очень нежно, очень по-доброму. Вот сейчас Гуру Махарадж привел 2 как бы разных способа, да, когда можно сказать «да, приди, пожалуйста» или «да, приди, пожалуйста», то есть очень грубо и очень жестко. Вот тот, кто употребляет жесткие, грубые слова, тот не нравится богине Лакшми. We should try to use talking very humbly, very, very humbly as we can, more humbly. И вот мы должны всегда стараться в нашем разговоре быть очень-очень смиренными, говорит Гуру Махарадж. А потом еще подчеркнул, еще более смиренными. So, apart here has some questions, like some people also is some
rude people, and if we will talk to him with very politely, he will use to us on the wrong way. So in that time, you can talk to him. It's like according to you. You can handle to him. И вот говорится, здесь возникает вопрос, что если вы встречаетесь с человеком, который не разговаривает с вами по-доброму, который употребляет жесткие слова, как вы должны ему ответить, да, то есть как бы and this person need to answer to him like No, actually, in our life, like sometime we meet with some people as like a some man. If yes, we will talk to him very politely, so sometimes people also take this on the wrong way. Why she is polite, much polite with me? Yeah, you understanding me? no, I understood that, for example, if one person talking very hard, very rude words, but another people talking kind and sweet words, and this another person who talking like very good, she need to like stop this talking or no? Like No, actually, we should like talk to everyone from our side very, very, very politely. When if you looking like this man is yeah, not good, but he wants to talk to me, yeah, so there you can use some yeah. according to you, because you are woman. Ну вот So sometimes you need to two, you если should be show up two face, one as like a mother Lakshmi and second as like a mother Durga also. Мгм. И вот сейчас вот Гуру Махарадж сказал, что в таких случаях женщине все-таки, ну, женщине, потому что сейчас больше вопрос касался женщин, что если женщина входит в какой-то разговор с мужчиной, когда мужчина ее обижает, когда мужчина говорит грубые слова, то женщина имеет право быть в этот момент не Лакшми, а Дургой. И согласно своей энергии найти те слова, чтобы он услышал, чтобы его остановить или как бы чтобы этот разговор был конструктивный. One time, Lakshman was asking to their brother Ram, I don't know how Sita Однажды Лакшман спросил lives nowadays брат alone inside Рам, this forest. и спросил тогда Лакшман у Господа Рамы, я не знаю, как мать Сита может так долго жить в этом лесу. I'm worried to her because she is woman. Yes. Я так беспокоюсь о ней, потому что она же женщина. Ramchandra answered to her, Lakshman, I know she is woman, И but тогда Александра woman ответил, has знаю, она... Но ты знаешь, что у женщины есть woman has much power more than men. У женщины есть намного больше сил, чем у мужчины. If sometimes she can becomes a Lakshmi, so second she also can becomes like a Durga. Если она иногда может превратиться в Лакшми, а Лакшми, то она тоже может и превратиться в Дургу. То есть у женщины есть все эти энергии. So she can handle to everyone from their power. Woman, you should never like think that woman is powerless. Women always have much power more than this man. И поэтому женщина всегда может проявить всю свою силу, причем ту силу, которая есть у нее внутри и которая намного больше силы мужчины. What is the real power of woman, you know? Какая настоящая сила женщины? Вы знаете, в чем она? Their purity, Это ее чистота, their strict character, это ее прямой характер and their dharma.
и исполнение своего долга, ее дхармы. If this three quality has that woman, she is the winner of this world. Ramchandra is telling this. И вот если эти три характеристики присущи женщине, она всегда победительница в этом мире. Это сказал Господь Рамачандра. Why we should use this four principle? This four principle gives us power, strength. Почему мы должны следовать этим 4 очищающим принципам? Без рыбы, мяса, яиц, без интоксикации, без азартных игр, без незаконного секса. Потому что эти 4 принципа дают нам силу. Они дают нам силу. If you have this quality, so you always is winner. Nobody cannot defeat you. И вот если вы действительно следуете этим правильным предписаниям, вы будете победителем, и никто не сможет превзойти вас. У вас будет эта сила. So from inside our mouth should be like very sweetness, yeah. We should talk with Yeah. like very politely, very sweetly. Вот как бы из нашего рта должны выходить только хорошие, добрые слова. Yes. Мы должны всегда быть And честными. शास्त्र is telling शब्द ना- संभाल के बोलिए या के हाथ न पाओ एक शब्द है औषधि एक शब्द है घाव. From our talking we have two kinds of talking, good and bad. У нас, говорится, есть 2 вида разговоров. В шастрах так говорится. Есть хороший разговор и есть плохой разговор. As like an example, you gone to doctor, you told to him, I have some problem on my eyes. Yes. Например, это пример. Например, пойти к доктору, и мы приходим к доктору, мы говорим ему, у меня проблема с моими глазами. He understood it like there is some problem, but he can tell you, hey, that is nothing. So 50% you will have like a feel some power inside you. Yes, that everything is okay. And inside your eyes has nothing. And he told, oh, that is a very big problem. You need to do this, that. Then you like fell down. И вот если он посмотрит и скажет, да это ничего страшного, как бы, и у вас уже эта сила появится, да, или он посмотрит в глаза и скажет, да, тут такая большая проблема, тут такая большая проблема, то поселится у вас какой-то страх, да, или как бы поселят какие-то переживания за это все. So from our mouth, we can give Yes, some power Guru to Maharaj. people and we can take some power also from him. Мы должны, we need to, sorry, because interrupt, I not catch. I think you have some little bit internet problem. Yes, I didn't hear you well. We need to show to people and other people our power. No. Like we have two kinds of word. One good words we can like tell to people there is nothing. So people we can give him some power. Second, we can take their power. Ага. То есть мы можем нашими словами и отдавать им энергию нашу, а можем от них брать энергию, да, то есть получается все это тоже идет в процессе разговора. Next, Suryodaye Chastamite Sayanam. We should wake up before like sunrise. We should wake up early morning. According to Shastra, we should wake up 4 o'clock every day. И вот согласно шастрам мы должны просыпаться каждый день до восхода солнца. То есть в шастрах так и записано, что для того, чтобы Лакшми пришла в наш дом, мы должны рано вставать. Не зря поговорка, кто рано встает, тому Бог дает. Лакшми — это тоже богиня, божественная супруга Господа Вишну. И вот согласно шастрам даже описан конкретное время описано, когда необходимо подниматься, это 4 часа утра.
Каждый день. If you Yes. cannot wake up 4 o'clock, so you can wake up 5 o'clock. Ну хорошо, вы не можете подниматься в 4 утра, поднимайтесь тогда в 5 утра, говорит Гуру Махарадж. Это еще до восхода солнца, это хорошо, это еще по этим правилам. That is a Brahma Muhurta. Это получается Брахма Мухурта, то есть очень такое светлое время, которое предназначено для духовной практики. So we should do our practice on this Brahma Muhurta. That is very good. И вот если у нас получается сделать нашу духовную практику Брахма Мухурту, это очень хорошо. Во-первых, она в правильное время, эти силы все умножаются, благословляются, усиливаются. А второе, что нам легче заниматься этой духовной практикой, через нас идет эта энергия, мы можем быть более концентрированы в той практике, которой мы занимаемся. Нам никто не мешает, потому что обычно в это время еще все спят. Наши соседи, про которых мы говорили раньше, или члены семьи. Мы можем делать это в спокойном состоянии, потому что мы никуда не спешим. Когда день начинаются все его активности и так дальше. Поэтому Брахма Мухурта самое подходящее время для духовной практики. Yes. So Shastra is telling even people not do any spiritual practice, then after he receives some positive energy. Yes. И даже говорится в шастрах, что если люди и не делают духовную практику, то есть они просыпаются в 5 утра, но не делают никакой духовной практики, но такие люди тоже получают благость. Почему? Потому что это время, когда вот эти духовные энергии, они как бы в изобилии таком. Обязательно этот человек получит божественные энергии, даже ничего не делая, просто просыпаясь рано утром. So when people wake up after sunrise to sun, like Если he receive после того, как уже солнце взошло, и мы встаем после того, когда солнце зашло. so many kinds of illness like attack to him. И вот говорится в шастрах, что такому человеку приходит очень много разных болезней, кто встает после восхода солнца. He got a lot of like negative energy because И when он sun was shining, so получает many много like негативной энергии. negative energy like find to that people who was sleeping, they attack to them. И вот когда уже солнце встало, то говорится, что люди, которые спят и будут подниматься, просыпаться после этого момента, они получат очень много негативной энергии, потому что они уже ничем не защищены. Эта энергия вся пойдет на них, поэтому надо вставать до восхода солнца. So even people is enough sick. Даже люди, те, которые очень больны, We also should need to wake up early morning and maybe then maybe after sunshine he can sleep around 8 o'clock, but that before sunrise he should wake up. и вот если люди, даже те, которые очень больны, они должны попытаться встать до восхода солнца, и потом, как получится, уже в течение дня лучше еще прилечь. Ну вот в Индии, в жарких странах это практикуется. Ну, имеется в виду и в Индии, и в жарких странах. Вот я видела это в Италии, в Испании, да, когда идет очень большая жара днем, и они просто на какой-то часок потом прилегают и отдыхают еще. Вот так тоже можно. Но встать, подняться с кровати после ночного сна необходимо до восхода солнца. Yes. And vimunchati srir yadi chakrapani. If that quality is not have on people, so Lakshmi can leave him, even he has as like a same Vishnu also. Vishnu also will not follow this rules. Lakshmi will not stay to him also. Lakshmi is telling.
И вот Лакшми здесь говорит, что если нет всех вот этих правил, которые мы говорили, помните, начиная там с одежды, зубов, чистоты и все остальное, то Лакшми покидает всякого, несмотря даже на то, что это будет Вишну. То есть она его покинет. То есть даже Вишну должен следить и следовать этим правилам. Lavandyam kesh dharanam. We should not cut our hair also. Women cut their hair. Вишну мы не должны отрезать наши волосы. Женщины не должны отрезать. Only woman or men? No, yes? Men can cut, but women should not cut this hair. Мгм. Вот мужчины могут обрезать волосы, женщины волосы обрезать не могут. Lavandyam kesh dharanam. That is very bad. When women cut their hair. И, и говорится, что это очень, очень плохо, когда женщина отрезает свои волосы. So, even some children in our family, they also are sick. So we should wake up also in the morning time, and then they receive some like a positive energy from sun. Мгм. И вот даже если у Maybe нас, after например, как 2 hours they семьи, can sleep if they want. член семьи, вот Гуру Махарадж сейчас говорит, если там у женщины ребенок заболел или что-то такое вот случилось, произошло в семье, она все равно должна встать до восхода солнца, и тогда вот эту энергию получит ее сын, получит ее ребенок. После этого, может быть, он говорит, через 2-3 часа она может опять немножко прилечь и прикимернуть себе, но встать она должна до восхода солнца. I tell you one story about one king. Я вам расскажу одну историю про одного царя. One time, one sadhu was chanting Mahamantra. Однажды один саду, Not один Mahamantra, отреченный, Ram Mantra. читал Рам-мантру. Then this is the real story. Это настоящая история, This это story is правдивая from, I история из think, in жизни. Mumbai, in India, in Mumbai. Yes, это, по-моему, говорит Гуру Махарадж, случилось в Мумбаи. Вы знаете, что есть такой город Мумбай в Индии. So this story has some long time have passed for this story. Уже долгое время прошло с того времени, когда случилась эта история. One sadhu was chanting Nam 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 Nam. Один сам сидел и читал нашу гуру-мантру, нашу Рам, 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 Рам. And then he was Yes. walking and chanting in some forest, near to forest. И вот он прогуливался, он не сидел, а прогуливался и по лесу, рядом был лес. И читал Then Рам. he looking some very big demon is celebrating some festival. Very big, who? Demons. Demons. Because now some internet problem, I not hear you well. И вот он увидел, что какие-то демоны празднуют праздник. And there is around to him have many ghosts. И вокруг него есть много привидений. But he not worry and not fearing to him because he has power of this Ram mantra. Но у него не было никаких ни страхов, никаких как бы внутренних стопов, он ничего не боялся, потому что у него была Рам-мантра и имя Бога. They like playing some instrument and singing and dancing.
Он мог играть на каком-то инструменте, и музицировать, и тут же петь, и тут же танцевать. He So he that can sadhu was not understood. Maybe he can play, or this celebration. no, this ghost is playing everything and Sorry, celebrating. yes, because I told another, yes, sorry. Нет, это не он воспевал имена под музыку, это именно эти люди, которые праздновали, они играли, пели, танцевали. Да, извините. Я просто Then плохо слышу, у меня прерывается интернет. he looking this everything and he asking to their ghost. He not fearing to them from that ghost. He Мгм. asking to them, what is celebrating? И вот этот саду, вот этот вот отреченный монах спросил у этих призраков, а что вы празднуете? Потому что у него не было никакого страха войти с ними в разговор. Then that ghost told to him, tomorrow will be marriage or of our like daughter of our boss. И вот эти призраки ему ответили, что завтра состоится свадьба дочери нашего как бы царя, нашего главного как босса, да. Мгм. He asking, I don't understood. Then he told to him, tomorrow son of this city king, he has one son, he will die tomorrow. И вот он сказал, я что-то не понял, что случится. Он говорит, у нашего царя, у царя вот этой земли есть сын, и вот он должен умереть завтра. And he will become as a very big ghost. И вот он после того, как покинет тело, он станет очень сильным, очень мощным привидением. Then we will take him to us Мы его заберем к себе, and we will arrange with him our daughter's marriage. и вот мы уже решили, что мы организуем свадьбу его и вот дочери нашего царя. He told, really? He told, yes. И тот спросил, это действительно, это правда? Ему ответили, да, да. This sadhu gone to this king. И вот этот саду тогда пошел к царю, Then he looking, his son is very ill. и он увидел, что действительно сын царя в это время был в очень плохом состоянии, он был очень болен. And then he like told to him, can I see your son? He told yes. И перед этим саду попросил этого царя, я могу увидеть твоего сына? Он ответил, да, конечно. Then he goes to near to him and tell his ear, my dear, if you want, so I can give you some mantra. И That вот, mantra will help you. и вот этот саду пришел в комнату, где лежал этот сын, который очень болел, и он склонился над его ушами и прямо в уши ему сказал, мой дорогой, ты хочешь, я тебе помогу, я могу тебе дать одну мантру. He goes near to him and tell his ear, if you want like your health, like you will relieve from your health soon, so please chant Ram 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 Ram. И вот он просто очень, очень тихо, прям в его уши сказал, что я могу тебе помочь и дать эту мантру. Пожалуйста, если ты хочешь справиться со своей болезнью, и если ты хочешь выздороветь, читай мантру Рам, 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 Рам. Then this son of that king told to him, I can chant Ram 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 Ram. И вот этот тогда сын сказал, да, да, я могу читать Рам, Рам, Рам. Мгм. And he chanting Ram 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 because he has much like pain in their body, and he chanting this Ram Ram Ram.
И вот он начал произносить святые имена, он начал читать Рам-мантру, у него было очень много боли, да, очень много страданий физических, в физическом теле в связи с болезнью, и поэтому его, его обращение к Богу было очень-очень искреннее, да, то есть он читал так Рам, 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 именно от того, что боль ему подстегивала так произносить. Yes. Then this person, this sadhu, like come out from their house, from that house, И тогда этот саду ушел с этого дома, с этого дворца этого короля. after some time, like Yamdut come to him, come to this И после некоторого времени of this king. Ямадути come to son of king. Yes. Yes? И после некоторого времени все-таки Ямадуты, слуги бога смерти Ямараджа, пришли к этому сыну царя. And they are Yes? thinking he has much bad karma in his life, but now he chanting Ram, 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 Ram. So they look him and go back. And then И вот тогда Ямадуты, зная, что этот человек совершил очень много плохой кармы в своей жизни, но вдруг они удивились, что сейчас он произносит святое имя. Он лежит и произносит как бы в своей постели, болеет, но произносит имя Рам, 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 Рам. И они ушли. Yes? Then Vishnudut come to him and take him on Vishnu Loka. И тогда Вишну Дуты пришли за ним и забрали его на Вишну Локу. And then next day, next night, he gone to chanting in this forest. И вот этот this саду, yes? In this sadhu, yes. И тогда этот саду на следующий день, вернее, на следующую ночь, опять пошел, как всегда, читать свою мантру в этот лес, что, когда он встретился тогда с этим привидением. Then he looking, everyone is sitting there very silently, no sound, nothing was there. И вот он увидел, что абсолютно покой, тишь да гладь, никто, нет никакого шума, никто ничего не делает, не веселится, не поет, не танцует. Мгм. And his father was like father of that daughter who wants to get married with him, Мгм. boss of this ghost. He was И crying. И вот он увидел, что вот этот, скажем, самый главный царь этих привидений, который был отцом дочери, которые собирались выдать замуж за сына царя, этот царь сидит и плачет. So, like Sas is telling, ghosts have like more intelligence than people. И вот в шастрах говорится, что привидения намного более разумны интеллектуально, чем люди. Human has not power to see future, but they can see future also. Потому что у людей нет такой способности видеть будущее. Привидения же могут это делать, они могут видеть будущее. And then that sadhu asking to him, why you crying? И тогда Саду спросил его, почему ты плачешь? Then that ghost told to him, like he goes to Vishnu Loka. He asking why? И он сказал, потому что я иду на Вишну. He goes, this, who goes, sorry. Son of king gone to Vishnu Loka. Son of king. Он сказал, потому что сын этого царя ушел на Вишну Локу. Here is very clear, like in this world has everything.
И это Ghost очень also is here, demigods also is here. в этой истории, говорит Гуру Махарадж, очень ясно все видно, что в этом мире есть все, абсолютно все, да, то есть как бы есть здесь и привидения, есть здесь и полубоги, есть здесь и демоны, есть здесь и святые, и просто обычные люди, то есть как бы даже вот эта вся история, видно, как все тесно переплетено и существует рядом друг с другом. Then he asked to him, so now maybe not possible to your daughter will not get married. Then they told, we are we are so much thousand ghosts. И тогда этот саду спросил: «И что, твоя дочь не вышла замуж?» Он, этот царь привидений говорит: «У нас есть тысячи и тысячи привидений, у нас есть много очень привидений». We will find some person who has enough bad karma Мы должны найти того человека, у кого есть достаточно таки плохая карма, and who will die soon. и кто должен умереть вскоре, кто покинет тело скоро. We will take to him and get arrange their marriage. И тогда мы сможем организовать эту свадьбу, тогда мы сможем выдать замуж мою дочь. And sometime what happens, like ghost also like die some people, you know. Ghost can not understood. Ghost Ghost can die. can die some people also. М, Ghost have this power. Что like can like kill people like this. The ghost can kill people, yes. Мгм. Э, э, Потому что Гуру Махарадж говорит, что вы знаете, что привидения могут иногда делать смерть людям. Я говорю, прям убивать их, да? Он говорит, да, именно как бы убивать людей. Мгм. Лишать их When they can, жизни. you know, А когда они это могут сделать, вы знаете? when people have bad karma, Когда у людей есть очень слишком много плохой кармы. if people has not any bad karma everyone has, but Yes. people have not Yes. enough bad karma, no one ghost cannot do nothing to him. Мгм. Конечно, как бы вообще не иметь плохой кармы, это, наверное, ну, не знаю, кто может так жить, да. У нас у каждого, говорит Гуру Махарадж, есть какая-то плохая карма, но у тех людей, у кого достаточно много насобиралось этой плохой кармы, вот на них есть влияние, могут оказать влияние привидения и могут их лишить жизни. If you connected with any spirituality, you have some holy name, you chant some holy name, so no one bad energy and no one ghost can come to you, cannot come И to вот you. если у вас, если вы идете духовным путем, если у вас есть духовная практика, если у вас есть святое имя, если вы его произносите, если вы делаете свою садану, то никакое привидение не может на вас оказать никакого влияния, говорит Гуру Махарадж. То есть вот э, скажем, к преданным Господа, да, то есть как бы привидение и любая другая негативная энергия не может оказать никакого своего влияния. Yes. Shastra is telling, even like someone devotee chant some mantra in some place, so that mantra, uh, this is depends on mantra, how much covering of that mantra. Ram mantra have 21 kilometer covering. Яй. И вот вы знаете, что мантра имеет и очищающее действие пространства. То есть зависит от того, конечно, какая мантра, говорит Гуру Махарадж. Каждая мантра имеет свою собственную силу по очищению пространства. Но вот Рам-мантра очищает пространство в радиусе 21 километра. То есть если преданные Господа читают Рам, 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 то пространство вокруг на протяжении вот этого 21 километра защищено, очищено и пребывает в этих божественных вибрациях. Yes?
This mantra give us protection so much. Поэтому эта мантра дает нам защиту очень и очень сильную. And we should try to chant more and more mantra И поэтому мы всегда должны стараться читать как можно больше и больше мантр. Имеется в виду даже вот одну нашу, но больше и больше раз начитывать ее, развивать в себе этот вкус к произношению святого имени. Ram Rameti Rameti Rame Rame Manorame Sahasranamad Tulyam Ram Nama Varanane. One Ram mantra have power of 1000 mantra. Вот сейчас Гуру Махарадж One, еще привел цитату на санскрите, что одно имя Господа Рам заменяет 1000 имен Бога. То есть каждый раз, когда мы произносим Рам, мы уже произнесли 1000 имен. А мы читаем на четках, да, то есть один круг 108 раз, мы скажем Рам, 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 соответственно, 108 тысяч засчитывается святых имен. very easy mantra, very small mantra. Yes. Это такая, говорит, легкая, такая маленькая мантра по ее как бы внешнему виду, да, то есть Рам, и это вся мантра очень легко, очень просто. You can receive everything as you want from this only one mantra. One mantra have all И вы, power, 1000 power. и вы можете получить все, что вы хотите, только лишь с одной этой мантры, переданной по парампаре, да, то есть для того, чтобы она имела силу. Но получить из одной этой мантры можно абсолютно всю силу, всю энергию, всю защиту. If you have this mantra from parampara, it means it will useful to you many times. Yes. Поэтому, если эта мантра получена по парампаре, если она правильно передана, потому что, ну, как бы кажется, да, простая мантра, вы ее услышали, вы ее можете сами повторять, практиковать, но здесь как бы вопрос в том, чтобы она была передана, потому что вы знаете, что есть правила, и эти правила как бы тоже нам даны свыше, да, то есть как эти мантры должны действовать, как они должны передаваться. Вот мантры должны передаваться по парампаре, должны передаваться от учителя ученику, и тогда они будут действовать, они тогда работают. Yes? So, dear devotees, please try to spread this holy name more and more. Поэтому давайте распространять, говорит Гуру Махарадж, святое имя. Jai Shri Ram. Jai Shri Джай Шри Krishna. Рам, Джай Шри Кришна. See you tomorrow, yeah. See you tomorrow. Алло. Увидимся до завтра. Добрый день, а можно вопрос, пожалуйста? Да, пожалуйста. Кто это говорит? Yeah, yeah, yeah. Сидхидатри. Сидхидатри, да, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, у моего одного хорошего знакомого Мгм. вот мама очень плохая и может умереть. Ей можно эту мантру читать? Рам. Mhm. Now Siddhidatri ask you that she has some friends who has mother in very bad condition, and she like maybe in few days she can left her body. She can chant Ram mantra. How can help to her? Because no, without guru, how possible help to this Mataji? Who will chant this mantra? Siddhidatri asking possible or not possible chant mantra this Mataji like very sick Mataji, very old Mataji who need left body like soon. She can chant this mantra, but without It is a Without- very good. but without guru, yes or how? Without guru also she can chant. Mhm. Yes. Mhm. Or if she has a maybe, I don't know, if she wants, I can give her mantra because she is not in good condition. So I also can give her mantra. If she doesn't want, so she also can chant directly, no problem. Mantra Guru- always show them their power. Смотрите, ответ такой, что на самом деле имя Бога,
оно даже сильнее самого его. Помните эту историю, когда Гуру Махарадж рассказывал про Раму, когда он видел, что с его именем эти большие булыжники плыли по воде, и как бы кто писали на нем имя Рам или говорили Рам, то есть происходило что-то невероятное. Но когда явился сам Рам туда и попробовал это сделать, когда никого не было вокруг, он не сделал этого. А Хануман это заметил и как бы посмеялся, ну так, по-доброму шутя над своим господином, и сказал, что имя твое сильнее тебя самого. То есть с именем Рам мы можем очень много делать, очень много хорошего. Поэтому Гуру And Махарадж говорит, one moment, что эта Матаджи может читать эту мантру, она может читать, потому что это святое имя. Вы знаете, что те мантры, которые в себе хранят имена Бога, как и Хари Кришна, как и Рам мантра, они работают даже без передачи. Но он говорит, если эта Матаджи готова, то он может персонально ей передать эту мантру. Скажите, когда возможно, он просто, это же, ну, как бы дело минуточек, да, то есть он просто ей это скажет 21 раз, она услышит, и потом получит еще вот эту силу парампары и силу гуру, если так возможно. А если нет, пусть тогда читает сама Рам-Рам, можно читать, да. Yes, Гуру Махарадж, sorry. Thank you if so she much. if she cannot chant this mantra, because when Shastra is telling when people going to die, uh, Kantha, one very good sloka, they have a like so much problems. Yes, 700 more like they face enough problems. They cannot yes. chant mantra if they are ready to die. So Говорит maybe Гуру their Махарадж, family members also, their daughter also can chant this mantra behalf of her, near to her. Only she can listen. If she will listen also this mantra, it also will help to her. yes. И вот сейчас Гуру Махарадж говорит, что, ну, смотря в каких уже условиях находится тот человек, который покидает тело, потому что в шастрах написано, что вот человек вот прям перед самым уходом, да, то есть он в 700 раз, в 700 написано раз, как бы, как это сказать, более хуже себя чувствует, да, то есть как бы он не может уже не произносить ничего делать, поэтому, может быть, эта Матаджи уже не может повторить мантру за нее и от имени ее может сделать ее родственник, ее, например, дочь. Пусть она сядет возле нее и читает рам, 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 как бы вблизи своей матери, вблизи этой женщины, и эта женщина просто слышит этот звук. Как она слышит, то есть вы не оцениваете, слышит ли она или как бы она в каких-то других там находится обстоятельствах, ну, как бы по нашим таким физическим меркам, она все равно, эта мантра работает, она все равно ее очистит, то есть как бы она услышит ее, потому что это звук, это вибрации, то есть как бы это энергия, которую мы, наверное, ну, на физическом уровне не можем оценить. Поэтому просто делаем, читаем мантру Рам во благо вот этой женщины. Это могут делать ее близкие. Yes. Хорошо, спасибо. Потому что женщина-католичка, вряд ли она Ага. примет Мгм. это. Просто Мгм. если сама она читать пока может, и можно дать просто как рекомендацию. Да, просто скажите, да, да. А если бы вы как-то подарили ей и кантхималы на шею одели, сказали, что это очень сильный оберег или как-то такое средство, которое очень, ну, как бы так как-то вот красиво завуалировано, без каких-либо намеков Но, к на сожалению, это невозможно, магию. она на другом континенте. Мгм. Спасибо. Thank you so much. Да. Мгм. Yes, Mataji, 1 minute. Да. If you want to help her, so try to put some tulsi in their neck, maybe kantimala, and anyone tulasi. Видите, это я сказала вперед гуру, потому что мы об этом уже много говорим с другими преданными, поэтому я знаю рекомендации гуру Махараджа наперед и могу, ну, как бы чувствовать, что он скажет. И вот сейчас, видите, гуру Махарадж сказал, когда я сказала, хорошо, все, спасибо, достаточно, он сказал, пожалуйста, еще минуточку.
Матаджи, послушайте, повесьте ей туласи, повесьте ей канхималы на шею. Это очень обязательно. Ну, знаете, может, сидхидатри и на другом континенте можно найти. Я не знаю, если вот это же ваша знакомая, да, то есть ее мама, попросите через интернет найти канхималы, и пусть она ее как бы отдаст маме. So Хоть бы одна if бусинка из туласи даже, ну, как бы любое, в любом исполнении канхимала, только чтобы там было туласи. В серебре, просто деревянные бусики, с другими камушками. Ну, то есть как бы как ей там приглянется, вот пусть в таком виде повесит канхималу. Это очень важно, просто вот очень важно. Yes, Guru. even after even this dead body also, we should put inside their mouth tulsi leaves. И вот когда люди покидают свое тело, мы должны на их губы положить листик туласи. And if you have some some water from some holy place, some dust from holy place, so we should put their mouth. И вот если у вас есть какая-то святая вода, говорит Гуру Махарадж, или, например, святая пыль со святых мест, что очень часто, например, во Вриндаване, там на Гавардхане есть специальное такое место, где прям такая, вы знаете, действительно пыль, такая вот что-то такое мягкое, как будто бы даже не знаю, с чем сравнить. Часто преданные набирают эту пыль, потому что землю брать нельзя, то есть святой Дхамы, а вот пыль можно вот эту собирать. И вот эту пыль и святую воду можно положить на губы умершего человека, то есть положить ему в рот. Holy people left their body, so we should chant. If we can chant like 3 times Ram, Ram, Ram in their ear. Ну, давайте So уже. according to Shastra, they will move to like Yamlok to paradise. Some phrase also have, И вот according to Shastra, согласно шастрам, даже если вы 3 раза произносите в тот момент, когда люди покидают тело, Рам, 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 вы уже их спасаете, то есть они уже будут идти к Богу, и их не смогут забрать ямадуты. even Yamdut is taking to that soul. Soul is on the way. Until this moment, you will tell 3 times Ram, Ram, Ram. So that Yamdut have some socket, like some current, some electricity. What happens? And he need to take him to paradise or Vishnu Loka or somewhere. They cannot take her on hell. Yes. И даже если ямадуты уже забрали эту душу, ну, то есть вот она покинула тело, и ямадуты забрали ее, чтобы нести в ад, и вы всего лишь 3 раза произнесли Рам, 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 они, говорит, как электричеством ударенные, да, как током ударенные ямадуты, они тут же останавливаются, и они не могут дальше исполнять указаний своего господина Ямараджа, то есть они не могут эту душу вести в ад. Они должны или на Вишну Локу, или в другое место, но в ад она уже не попадет. Mahamantra also you can chant because Mahamantra also inside Mahamantra also have name of Lord Ram, Ram and Krishna. Вы тоже можете читать Хари Кришна Махамантру, там тоже имена Бога и Рамы, и Кришны, поэтому это тоже такое же воздействие, то есть это мантра, которая останавливает ямадутов. So, you understood, Mataji? Вы поняли, Сидхидатри? Yes, yes. Okay. Yes, thank you so much, Guru Maharaj. Jai Shri Thank you Ram. so much. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram.